Вот так едешь иногда по Аликанте, и раз, тебе лужа. А потом налево посмотришь, оба-на, и лошадь. А на лошади еще и, наверное, цыган. А где не хватает только фламенко еще с гитарой? Вот так мы живем в Аликанте. Испания — страна чудес, друзья. А дальше едешь, а там стадо, овец и баран. А назад посмотришь, а там мужик, пастух на квадроцикле. Чудесно же. Да? Испания. О, какой козел. Офигеть. Я развернулся, решил проехать за этим пастухом. Мне очень любопытно, как он управляет своим стадом. Ведь он едет по дороге на квадроцикле маленьком, а те идут по полю. И они его слушаются. Смотрите. Очуметь. Как это возможно? Что у него там, марихуана привязана или что? Почему они идут за ним? По полю. Фантастика. Вот такая, друзья, у нас получилась зарисовочка. Лошадь, пастух на квадроцикле и овцы. Адьос, амигос.